Иисус выбрал прийти на землю. Его никто не заставлял. И поэтому здесь и написано, что у вас образ мысли должен быть таким же, как и образ мысли у Иисуса Христа. Он был в образе Бога, но не занимался, но не, не, замышлял удерживать силой своего равенства Богу. А наоборот, унизил себя, приняв образ раба, стал подобным людям, став по виду как человек. И он смирил себя и был покорным и до смерти, смерти на кресте. Смерти до конца. То есть как я, я уже говорил, что некоторые смиряют себя до, до тех пор, пока чего-то не получится. Уже насмотрелся я на таких, еще в Сибири. И такое весь услужливый, весь все там, все пасы, что там, что вот это, все туда бегу. Полы помыть, я помою полы. Ну, смотришь, год-два прошел, ну, вроде срывов не было. Хорошо, чуть-чуть на позицию подняли повыше, все снесло. Там. Уже, уже у него портфель, уже денег для него. Ну-ка быстро, взял денег, иди там. там все уже, уже снесло человек. Ну, это, это игра в христианство. Это, и, знаете, я так рад, что Бог, Он бодрствует на своем стуле, что любое, как написано, даже если грех, э, некоторых написано грехи явные, а других, ну, не видны, но, впрочем, скрыться не могут, потому что Его присутствие, оно все обнаружит. Его присутствие все покажет. Но ну, придет давление, придет испытание, потому что каждый человек, я еще раз повторю, что нет, ну, никто из вас не избежит испытаний в своей жизни, если вы действительно называете себя христианинами, последователями Иисуса Христа. Потому что в этой жизни ничего справедливого нет. В этой жизни, я имею в виду, в этой жизни системе этого мира. Справедливость одна, одна только у Бога, и милость одна только у Бога. Потому что в этой жизни мы не, ну, никогда не сможем угодить этому миру по-настоящему, если, если только не будем жить его ценностями. Тип, э, иди по головам, иди по верху и так далее, и так далее. У Бога так не происходит. Иисус, когда мыл ноги ученикам, он, стал, он принес, принес, принял образ раба, был мыл ноги ученикам. Он говорит: "Я учитель". Если я учитель, как действительно меня так называть, кто я есть на самом деле, умыл во ноги, то и вы это самое делаете. Это хороший пример для того, чтобы мы знали, хороший пример для подражания. Еще раз повторю, что если мы не смотрим на Иисуса Христа, у нас всегда будут проблемы. Мы всегда будем... Какие-то у нас трения начнутся, какие-то у нас пересуды начнутся. Потому что мы, не, мы часто других сравниваем с себя. Вот я-то лучше делаю, значит. Почему он так не делает? Ты посмотри на Иисуса, ты поймешь, что ты вообще ничего не делаешь, как должно делать. Небед Иисусу кричали, свят, свят, здесь распни, распни. Обычно мы отстаиваем свои права. Да? Часто возникают мысли, я достойный лучшего и так далее. Я уже говорил об этом. Смирение это не то, что тебя заставляют сделать. Смирение это то, что ты сделаешь сам. Иисус говорил, что научитесь от меня, боя кроток и смирен сердце». Если, если все наши мысли, направлены, ну, до сих пор блуждают где-то около христианства, около Библии, около правильных вещей, я еще раз повторю, что нас, нас это рано или поздно разочарует. Люди исходят из церкви, потому что они ну, пытались Библию или Иисуса Христа работать на них пытались взять божий принципы, чтобы все вокруг ну, вокруг них работало, поэтому люди уходят из церкви. Люди уходят из церкви, ну я потому что я спрашивал, я то что у нас, у нас город Сахи небольшой, там 30 тысяч населения, и раньше церкви, когда только мы приехали, они там те церкви, которые там были, они были там по 500, по 200, там по 600 человек, ну достаточно большие для небольшого города. И сейчас там в лучшем случае 50 человек там, церкви, ну, в церквях. И, и на улице же ходишь со всеми встречающими, которые были в церкви, и разговаривая с ними, ты понимаешь, что люди просто не захотели применять, смотреть на Иисуса и применять Его Слово в своей жизни. Они избрали, они, ну, они пытались что-то достичь в христианстве своего положения, самореализации, самообразования, самодостоинства. Но путь к Иисусу Христа, путь, путь в небеса это путь через смирение. И Бог смиренным дает благодать. Поэтому в его Царстве, в Его присутствии, когда ты, ну, знаете, это, это, ты становишься просто счастливым. Потому что Царство Божье — это не пища и бить не, ну, то есть не плотские утехи, а праведность, мир и радость во Святом Духе. И кто сим служит Христу, тот угодит Господу и заслуживает одобрения от людей. Слава Иисусу Слава! Августин еще такие слова сказал: гордость это мать, беременная всеми другими грехами. Гордость это мать, беременная всякими другими грехами. Придет гордость, придет и поздравлению. Написано, что гордые они не любят наставления. И в одном из определений смирения, там я где-то записал себе, Нам сложнее всего смириться и признать свою греховность, чтобы стать христианином. Многие из нас получили бы давно освобождение уже от разных вещей, комплексов, неполноценностей, обид каких-то, или еще что-нибудь. Если бы просто признали себя греховными пред Богом. А не супер, ну, я не говорю о той святости, которую Бог нам дал во Христе Иисусе, а то, что Он. Хорошо, что я как тот мы ощусь, молюсь, церковь не опаздывает. Вот. А почему Бог не... Ну, вот как-то... Этот постоянно опаздывает, а у него такая благодать. Бог его вот там благословляет, там благословляет. Потому что Бог смотрит на состояние нашего сердца. Ну, он взвешивает каждого из нас, да, и говорит, О, это, да, смирение, протость, воздержание, плоды духа, любовь, радость, плоды духа, да? Мы говорим, Вначале я говорю, что ты не перестанешь плодоносить, потому что плод, ну, мы думаем часто плоды – это ну, люди или там богатство. Плоды духа – кротость, радость, мир, воздержание, долготерпение, любовь, милосердие. Да? На таковых нет закона. И как трудно, трудно приносить такой плод, когда нужно сдерживаться, когда нужно следить за своим языком в очередной раз. Когда, когда а так хочется сказать, потому что ты-то знаешь, как на самом деле. Ты знаешь, но, ты, но кто говорит, что знает, тот еще ничего не знает. Польза смирения в том, что оно сдерживает нас от хвастовства. Смиренные люди знают, что они порой э, что, что порой они делают и ошибки, и благодарны за наставление. Мы до конца не сможем понять, что стоило Иисусу умереть на кресте знаете, я думаю, мы вот говорили о славе, говорили о величии Бога, но для нас трудно на самом деле понять, каково же, каково же это было Иисусу, потому что может быть на небесах мы поймем, потому что смерть на кресте это, это позор, это знаете, смерть крест, крест, который еще изобрели до Рождества Христова то обычно человека весь э, ну, крест был не высокий, а на уровне человеческого роста, чтобы каждый мог плюнуть, и там большинство, в основном, часто люди висели абсолютно голыми. И каждый мог пройти и опоздорить его, и оплевать его, и ударить его, и висел на... на кресте, ничего не мог сделать. В римлянам вообще было запрещено говорить о, ну, о, кресте, потому что это считалось ниже достоинства гражданина Рима. римляна. Граждан Рима очень редко, очень, в исключительных случаях, распинали на кресте. В основном это другие народы, другие языческие народы. Иисуса Бог, который вся вселенная, который все творение принадлежит ему, Бог, который, который все собой сотворил это, людей, которых создал, которых возлюбил, которых ради них, которых пришел, пришел, распяли его и позорили его и били его и что только не говорили в его жизни. Это, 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 это. Вот это смирение, которое Бог нам показывает, что Он не почитал. Ну-ка, слез с креста. Да, конечно же, Он мог слезть слез с креста. Если бы Он слез, слез с креста, мы бы с вами здесь не сидели. Знаете, мы часто думаем, почему же мои родственники не спасаются? Ну, может быть, где-то тебе надо на крест залезть еще раз. Ну, вспомнить, что ну, не ты спаситель, а Иисус спаситель. Может быть, тебе нужно ну, увидеть прийти по-настоящему в его присутствие и тогда упорядочиться, все в твоей жизни, все вокруг начнет тогда меняться. Может быть, ты в, своей, в твоей жизни царствуешь ты больше, чем Господь. Или там часть сферы какой-то ты посвятил Господу, а остальные сферы ты там царствуешь сам. Потому что это не получается ничего. У этих вот, вот только пришли к Господу, все получается, а у меня уже столько лет церкви, у меня ничего не получается. Проанализируй, и войди в Божье присутствие, и ты увидишь, ну, позволь Духу Святому проанализировать твое сердце, все упорядочится. Поверьте, в Его присутствии все упорядочивается. Ты, ты понимаешь, ты ну, здравую оценку себе по-настоящему даешь. И ты тогда уже тебе не... Ты да, знаете, и покаяние будет у тебя, и смирение будет, то есть и, ну, и плоды начнут возрастать, зацветут, по крайней мере. То есть уже будет ну, оценено по-настоящему, и при том будет оценено Господом. Наличие в сердце смирения у человека свидетельствуется глубоким и прочным миром, любовью к Богу и людям, состраданием ко всем, духовной тишиной, радостью, умением слышать и понимать волю Божью, различные точки зрения и позицию других людей, а также осознание своей греховности искренним раскаянием со всяким, во всяком злом деле и даже полностью. Вот что такое настоящее смирение. И, нам, и это плод Духа Святого который нам, нам нужно приносить. Не, не, он не прилепится сам по себе. Проснуться уже смиренным человеком. Знаете, вообще Бог делает операцию без ножа, я вам скажу. Ну, без, без, без наркоза, точнее. Без наркоза. То есть, вот когда нужно получить тебе исцеление в чем-то, да, ну, исцеление в прощении. Ну, одна из тем, о которой постоянно в церквях говорится, потому что страдают церкви эти. Нету такого, чтобы ты утром проснулся и уже все, всех простил, все хорошо, уже ни на кого не обиделся. Ну, нет такого. Тебе нужно все-таки прийти к тому человеку и поговорить с этим человеком. И это больно, это неприятный разговор, это неприятные вещи, может тебе в порыве эмоций человек все высказать. Но это операцию, которую производит Господь, потому что Он так сказал, тебе нужно пойти и примириться, если имеешь что-то против кого-то, а не быть там. Ничего, пусть помучается, я ему еще покажу. Это, ну, лучше вернуться, лучше, ну, понимаете, если мы любим Иисуса Христа, мы будем жить по Его Слову. И мы тогда, ну, у нас, у нас тогда легче, у нас тогда намного быстрее все будет ну, происходить в нашей жизни. Бог не спешит, Он царствует, Он выпустил Свои законы, Он дал, Он проявил, Он до конца возлюбил нас, и когда на кресте Он крестил, Он сказал, «Совершилось! Я уже сделал все для того, чтобы вы теперь могли иметь вечную жизнь, для того, чтобы мы теперь могли меняться. У вас есть Слово, у вас есть Дух Святой, у вас есть все необходимое. Я начал, Иисус сказал, что я начал строить церковь, на которую врата ада не одолеют ее. И поэтому, но ну, приходящий к Иисусу, он, приходящий к Иисусу не изгоняет, но нам нужно прийти к Нему и научиться от Него, потому что Он кроток и смирен в сердце. И Он даст покой душам вашим, написано. Потому что, но, ну, а это, а это порой болезненно для нас, для нас, которые изранены в прошлой жизни, в этой жизни, в христианской жизни мы порой получили еще больше ран, кто-то получил. Ну и что? Что Бог изменился из-за этого? Что кровь Ему перестала действовать? Что упразднилась проповедь Евангелия Иисуса Христа из-за этого? Конечно, нет. Я в самом начале говорю, что если мы приобрели только одного Иисуса Христа и смотрим только на Иисуса Христа, нам этого достаточно. Мы тогда, ну, нам, мы тогда раны получать, ну, у нас четверо тогда будет в действии, а не пылиться, бежать где-то там на задворку. Последнее место, которое я прочитаю, мы будем, будем сейчас помолиться. Также, младшие повинуйтесь пастырям, все же подчиняясь друг другу, облекитесь в смиренно мудрее, потому что Бог гордый противится, а смиренный дает благодать. Это 1 Петра 5. Младшие повинуйтесь пастырям, все же подчиняясь друг другу, облекитесь, то есть не говорится, что идите где-то, найдите а обрекитесь смиренно мудрее, потому что Бог гордый противец, а смиренный дает благодать. Иисус смирился для того, чтобы быть учителем. Нам нужно смириться, чтобы быть Его учеником. Для Иисуса быть учителем, это было для Него смирение. Он мог бы царствовать, оставаться на небесах, и люди ну, как-то там, вот есть закон там, Моисей, вот по нему как-то жить. Но он смирился и стал учителем, нашим пастором и наставником. Теперь нам нужно смириться и стать его учеником. И идти за ним. Слышать его слово. Применять его слово. Применять это. Применять это без применения его слова. Но ну, ничего у нас в жизни не получится. Уже настолько это испытано. Уже столько раз, я думаю, и вы в своей жизни уже пробовали избежать как-то. Это как-то отодвигать неудобные места из Писания. Там, где нужно и в долг давать порой, их там, и прощать долги большие. Неудобные для нас Христа. часто христиане используют это. Ну ты же читаешь, ну, это, это, ну, это, я еще раз повторю, места Писания не даются нам, чтобы мы упрекали тебе кого-то. Давай, видишь, в долг мне давай. Это, это тебе написано. Если к тебе придут, ты в долг давай, Они ходили ходи тыкай всем другим. я, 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 я как-то проповедовал, а у нас ну, ситуация такая была интересная, а я потом в интернет залез и думаю, ну, что же говорят про вот эти, особенно про финансовые разные вещи. Залез и, и я просто ну, был шокирован, практически один в один те же ситуации, что у нас, и ну, пастор проповедует, я специально эти цитаты вы, э, ну, выписал и, и говорю, смотрите, это не мои слова, я эти цитаты вообще с другой церкви, вообще как бы знать, я не знаю, и начал их цитировать. И они, и вот, ну, практически один в один случай, который у нас в церкви происходили, разные там такие неприятные вещи. Вы представляете, сатана-то, ну как бы, он один и тот же. Поэтому не будем поддаваться на эти вещи, а будем поступать по Слову Божьему. Я рад, что у нас одна семья, там, как он недавно выходил свидетельством, одни из первых, которые у нас покаялись, он говорил, которые соблазнялись на всем, он вышел, он говорит, вы знаете. Не было ни одного человека в церкви, на которого я бы не сердился, на которого я бы не роптал, на которого я бы не осуждал. Но сегодня утром Господь, ну, еще до, до я ему дал просто посвидетельствовать, и он этим свидетельствовал. Утром, когда я молился, Бог пришел в его жизнь. Пришло настоящее Божье присутствие. И я увидел, что я, ну, я самый низкий, и мерзкий человек. Поэтому я у вас всех прошу прощения. Я, ну, и теперь я сказал, что, чтобы обо мне не говорили, и как бы люди не поступали, я всегда буду смотреть на Иисуса. И до сего времени он держит, ну, исполняет, ну, держится за это слово, которое он сказал. Потому что я с ним потом разговаривал, говорю, смотри, говорю, тебе нужно, ну, ты сказал эти слова, и пусть эти слова теперь хранят тебя ну, от всякого осуждения. Поймите, что именно Божье присутствие оно меняет нас. Божья слава, она меняет нас. Это, это требует смирения для нас. Еще раз повторю, это не кукурышки во время восстановления. Это твоя, твоя здравая как кто ты есть, и что, в чем тебе надо поработать, что тебе нужно изменить. Представляете, если каждый из нас просто начнет приносить эти плоды и благоухать, тогда действительно церковь будет благоухать познанию Господа нашего Иисуса Христа.